всем привет! С вами Айман Ескараева, я юрист в Дубае. В данном видео я расскажу вам о самых основных ошибках, которые совершают люди, покупая недвижимость, квартиру, то есть на что необходимо обратить внимание. Примеры возьму из своей практики, и это будет полезно. Если вас интересует вообще информация в целом по Дубаю, по законодательству, подписывайтесь на мой канал и задавайте свои вопросы. Если будут комментарии, буду рада на них ответить. Итак, друзья, какие самые главные ошибки вы совершаете, когда ищете квартиру, недвижимость на территории Дубая? К сожалению, очень странно, но действительно бывают такие случаи, когда люди не ознакомливаются со всеми предложениями, которые существуют на рынке, которые не изучили возможные варианты, которые не знают, не владеют информацией относительно того или иного объекта. Ну и самое главное, не обратили внимания на застройщика, на условия. То есть это полное разочарование людей, которые вложили, а вы знаете, что если вы заплатили депозит, то вы в последующем уже не можете вернуть, либо каким-либо образом повлиять. То есть это на самом деле сумма задатка, она уходит потенциально либо застройщику, либо с кем вы заключаете к вашему продавцу. Поэтому здесь нужно быть крайне внимательными. Ознакомьтесь, пожалуйста, со всеми условиями. По своему опыту знаю, что люди вложились буквально их как туристов, они приехали, не ожидали, что вложатся, но им предложили вариант, то есть сопроводили, показали, и они были под впечатлением и вложились. В последующем они очень об этом пожалели, потому что не узнали о том, что на самом деле этот объект долгострой, не узнали о том, что они покупают очень дорого этот объект. Поэтому, чтобы таких разочарований не было, друзья, не торопитесь делать такие поспешные выводы, приходя на рынок Эмиратов. Первым делом, конечно, ознакомьтесь вообще с самой структурой рынка, с тем, что предлагает рынок, по какой цене, в каком районе. Второй риск, друзья, который сопутствует, к сожалению, очень тоже часто сталкиваюсь на практике, это то, что вы подписываете документы, не понимая. Многие люди, которые приезжают сюда, они могут не знать английского языка, либо им риэлторы помогают, переводят где-то, может быть, они недопоняли. И такой серьезный момент именно подписание документов, который обязывает вас к каким-либо оплатам, каким-либо процедурам, к тому, к чему вы не готовы, друзья. Будьте очень внимательны, подписывая документы, не торопитесь подписывать документы. Еще один такой риск, сопутствующий именно с подписанием документов, то, что в наших странах наши люди почему-то недооценивают степень значимости своей подписи, друзья. Если вы подписали документы в Эмиратах, то вы уже несете ответственность, это будет договор, это будет чек. Вы не понимаете степень серьезности подписания документов, это принятие на себя определенных обязательств. В последующем у вас могут быть очень большие проблемы. Люди очень жалеют о том, что подписали какие-то документы, тот же чек на огромные суммы. У меня также было в практике, когда люди призадумались, решили купить, под каким-то влиянием, впечатлением подписали чек на огромную сумму. В последующем они передумали покупать квартиру, но уже было поздно. Ваш чек, то есть, соответственно, был не обеспечен, потому что люди уже не хотели на крупную сумму заключать сделку, а им не возвращали, да, чек. То есть я к чему говорю, что в последующем вы не вернете все, что вы сделали, это будет трудно потом оспорить. И когда вы подписали, вы приняли на себя обязательства. Если вы знали, какие проблемы это может для вас повлечь, то вы много раз бы подумали, прежде чем подписывать какие-либо документы, тем более в чужой стране, не зная ее законов. Друзья, еще одно очень важное внимание хотелось бы уделить вопросу вашей поспешности в принятии решений, поспешности в оплате, поспешности в подписании документов. То есть не торопитесь принимать такие важные решения, это крупные суммы денег, это большие сделки. Одно дело, даже туристы приходят, покупают какой-нибудь сувенир, товар, а потом в последующем жалеют и понимают, что это не то, на что они хотели согласиться в целом. А когда дело касается квартиры, тем более недвижимого имущества, нужно очень хорошо подумать, взвесить. Я почему об этом говорю? Потому что на самом деле не первый раз приходят люди, которые почему-то под влиянием, впечатлением, вот этот агрессивный маркетинг, когда им говорят, что либо мы сейчас другой кто-то купит, этих квартир не останется, и люди опрометчиво подписывают, дают первоначальную оплату, и здесь опять же это сопряжено с вашим разочарованием в будущем.
Моя позиция в данном случае, то, что принадлежит или суждено и будет вашим, в любом случае не нужно торопиться в таких вопросах, нужно действительно внимательно подумать, ознакомиться и принимать это, как говорится, на холодную голову, такие решения. Друзья, и самым основным, наверное, на данный момент, нельзя об этом не сказать, является доверчивость. Доверчивость наших граждан, которые полагают, что если им говорят эту информацию люди, которым они доверяют, которые с ними уже давно, что это является истиной, да, в первой ее инстанции. На самом деле, когда вы приезжаете вообще не обязательно даже в другой стране, в любой стране, это нельзя быть наивными, друзья. Понятно, что вы не знаете законы, вы можете их изучить или обратиться к независимым экспертам, это один вопрос, но когда вы принимаете решение на основании советов тех людей, которые заинтересованы в том, чтобы вы совершили сделку, или вы во всех вокруг видите своими друзьями и доброжелателями, то это несколько наивно, друзья. Будьте внимательны, пожалуйста. Не доверяйте, проверяйте мнение нескольких экспертов. В таких вопросах в последующем вы не можете в последующем привлечь этих людей к ответственности. В любом случае ответственность остается за вами. Мы, конечно, можем спрашивать советы знакомых, тех, кто нам продает эти объекты, тех, кто подсказывает, но у каждого свой опыт жизненный, и поэтому надо исходить только из своих внутренних ощущений, доверяйте своей интуиции. Друзья, это была основная информация. Опять же, хочу подчеркнуть, что моя информация основана только на моем опыте, поскольку ко мне приходят в основном с проблемными вопросами. Разумеется, огромное количество сделок совершаются, квартиры покупают, и это очень классное вложение, инвестиции в этой стране. Действительно, есть в последующем возможности продать ее квартиру и сдавать ее в аренду, об этом я рассказываю в других своих видео. Но в данном видео я хотела бы именно подчеркнуть, да, какие моменты могут повлечь быть ошибочными в вашей жизни, разочароваться вы можете в каких-то сделках. Поэтому, друзья, просто примите к сведению это видео, я для вас записываю. Спасибо вам большое, поставьте лайк этому видео, мне будет очень приятно. И всего хорошего.